Не покупайте Korg C1, если вы только начали заниматься на фортепиано. Вот серьезно, даже не смейте. Вы же потом сами нашу техподдержку по телефону задолбите с жалобами на то, что так быть не должно, сяк быть не должно, начиная с клавиатуры, заканчивая динамиками и призвуками струн в сэмпле. Ну и да, разберем примеры брака, это ведь японская ручная сборка, куда тут без брака-то? Значит, ситуация следующая. Сегодня на российском рынке есть только 4 модели, которые собраны вручную в Японии, в городе Киото. И все они бренда Korg. Это Korg LP380, C1R, G1R и Poetry. И, соответственно, качество там исключительное. Что там нам на сайте Korg пишут? Japanese Premium Quality. Да-да, мы тоже так раньше думали, но после тысяч проданных инструментов перестаешь верить в чудеса. И у LP380 мы динамики меняли, и Korg G1 приезжал с царапиной на корпусе, и у C1 крышка скрипела. Я уж молчу про хрустящую иной раз клавишу, либо не работающий порт для наушников. Поэтому, чтобы не кусать потом локти, покупайте инструменты только от официальных поставщиков с официальной или расширенной гарантией. Например, на нашем сайте muzroom.ru. Благо, что на свои корпусные пианино Korg дает гарантию в 3 года. Ссылка в описании. Следующий момент, который вызвал наибольшее количество обращений в нашу техподдержку, это клавиатура. Море начинающих пианистов жаловались на то, что при игре слышат стук, и мол, это явно брак. И меня это всегда удивляло, потому что здесь стоит профессиональная, я бы даже сказал, культовая механика от Korg. Называется RH3. Ее ставят в дорогущие сценические рабочие станции Korg Kronos. На ней играют мировые легенды, начиная от Херби Хэнкока, Джордана Рудоса из Dream Theater, заканчивая клавишником группы Queen Спайком Эдни. А не то, о ком вы подумали. И что-то никто из них на стук клавиш не жаловался. Тем более, что и глубина нажатия здесь в 10 мм. Опа. Клавиши тяжелые в 160 рублей. Вот сейчас стоит 150. Нет. 160. Да. Покрытие приятное, глянцевое. Давайте пошурдим немножечко. Да и динамические показатели у этой клавиатуры серьезные, она не простит вам отсутствие техники игры. Хотите развивать свои пальцы? Да пожалуйста, на этой клавиатуре это можно делать без дураков. Собственно, Korg поэтому профики и выбирают. Так что тогда с шумом клавиш? Неужели тут с механизмом что-то не так? Я полез ковырять этот вопрос и выяснилось. Значит, в первом случае люди полностью выключали звук и начинали просто нажимать на клавиши вот так. Вот видите, вот этот звук, он бракованный. Клавиатура не должна стучать. Это такой, здесь вот есть звук, как шуршание пакетика легкого. Вот. И так проходили их занятия. А во втором случае ставили инструмент, ну прям совсем на минимальную громкость, играли и удивлялись, почему слышат звук механики через звук инструмента. Ну, например, вот так. Человек, который при продаже цифровых пианино придумал говорить фразу «клавиши настоящего пианино должны быть абсолютно бесшумные», был просто гениальным маркетологом. Потому что люди без опыта игры на акустическом пианино до сих пор в это верят. Клавиатура акустического пианино издает море призвуков. Вы просто там не можете уменьшить звук, либо отключить его вовсе. Ребят, к вопросу стука клавиш, да, то, что на акустическом пианино клавиши не стучит. Рояль Yamaha C-Sound X 6 миллионов 650 тысяч рублей, не самый дешевый. Ну, потому что будет рассказывать про стук на цифровом пианино. Легкий люфт. Любая клавиатура, ну а в особенности профессиональная, раскрывается в полной мере при работе с полным звуком. Поэтому, дорогой начинающий пианист, если для тебя игра на фортепиано — это нежные прикосновения, и ты боишься большого звука, то даже не трать деньги на этот инструмент. Цифровые пианино Korg славятся своими мощными акустическими системами. То количество звука, та отдача, которую вы получаете при игре, ну никак не сочетается с компактными корпусами этих инструментов. Этот C1R, блин, он даже громче, чем обычный комнатный рояль, я не шучу. Среднестатистический исполнитель просто побоится включать его на полную громкость, особенно в квартире. При том, что тут всего 2 динамика по 10 сантиметров, запитанных от 2 же усилков по 25 Вт каждый. Хотя вот тут видно, что дырки почему-то 4.
мире. И вы наверняка же сравниваете Korg C1 с Korg LP380. И да, все правильно, C1 мощнее. В 380-м также два динамика, да, но мощность усилков уже 2 по 22 Вт. Да и конфигурация акустической системы в C1 совершеннее, так заявляет производитель. А ну и по ощущениям ясно, клавиатура совершенно по-другому отыгрывает. У меня есть ощущение, что у меня как будто бы вместо рук два таких миксера, и я эту толщу звука так перемалываю, так. И это невероятное ощущение управления волной звука. Вау! Предлагаю сравнить, как Korg C1 звучит в наушниках и через акустику. Слушаем. Хотите послушать больше примеров звучания? Пожалуйста, подписывайтесь на наш телеграм-канал. Там есть все тесты, как в линию, так и через комнату. Все найдете там. Вот у всех начинающих пианистов и практически у всех любителей я наблюдаю какой-то страх перед громким звуком. Люди, кто приходит к нам в шоурум попробовать инструмент, играют настолько тихо, что я вообще удивляюсь, как на этой громкости можно что-то об инструменте понять. И навык тут совершенно ни при чем. Даже если вы не умеете играть вовсе, никто не мешает вам просто нажать клавиши со всей силы, чтобы понять, на что вообще этот инструмент способен. И в случае с C1 та же история. Многие люди жаловались на то, что, вы знаете, если сильно нажать, он гудит в басах. И в комнате резонирует бумага и мебель. Ну так да, это ведь инструмент серии «Концерт». Он заточен под работу с большим звуком. И если для вас игра на фортепиано — это про тихое камерное звучание, то ни в коем случае не покупайте этот инструмент. Так, ну а что у нас по сэмплам? Звучание Korg C1 создано по технологии PCM Audio. То есть, качественно записываем рояль, переводим в цифровой формат без сжатия и засовываем в инструмент. Вся красота, которая при этом записалась, вся и звучит. Но на основных тембрах рояля инструмент еще и сам просчитывает струнный резонанс и прочие радости. С каких конкретно роялей записан звук, естественно, никто не говорит. Но звучит круто. Слушаем. И традиционно для японцев тембр электропиано на высоком уровне. Управление инструментом происходит через классическую корговскую панель, которая при белом цвете корпуса напоминает мне дизайн какого-то МРТ-аппарата. Всего в инструменте 30 тембров, вот мы можем выбрать пиано, пиано 2, электропиано. Каждый звук разбит по банкам, то есть мы выбираем их из библиотеки, тоже стандартная тема для корга, там тембр 1 показали, банк 2, банк 3. И так дальше. По такому принципу выбираете звуки. Также тут настраивается ревер, хорус, наложение тембров, функция метронома, запись и все стандартное добро. Вы, кстати, обратили внимание, что наш Korg C1 носит приставку Air? Знаете, что это значит? А это значит, что вы можете использовать ваше пианино как огромную, очень качественную Bluetooth-колонку. Кстати, если он запросит пароль при подключении, вводите 4.0. Но подключить к нему AirPods, чтобы играть и слышать звук в них, к нему нельзя. Он поддерживает только проводные наушники, подключаются здесь снизу под клавиатурой. А остальные функции инструмента вы сейчас видите на экране, поэтому ставьте на паузу и изучайте. Инструмент характерный, инструмент, требующий навыка, и инструмент, позволяющий этот навык развивать. Если вы берете его для классического обучения, берите, для этих целей он шикарен.
Хотите ощущение мощи, глубины, вот этой толщины звука, но в компактном корпусе, чтобы ваши пальцы могли управлять этой бурей звука? Получите, распишитесь, наслаждайтесь. Но если вы вечный новичок, не планирующий работать с полным звуком, то на сайте muzroom.ru мы найдем для вас другой, подходящий под ваши цели инструмент. Ссылка в описании, либо сканируйте QR-код. Пока!